Тема государственности, она очень актуальна. Почему? Потому что, когда мы говорим о развитии общества, о развитии человеческих отношениях, мы с вами говорим о том, что да, вот, государственность – это всеохватывающая тема. Понятие суверенитет, понятие государства, оно входит, объединяется под такой большой эгидой понятия государственности. Государственность у нас большинство учеными, исследователями, политиками понимается как политическая организация многонационального народа. Это структура, которая помогает социуму развиваться самостоятельно, управлять самостоятельно собой. То есть все человеческие отношения, экономические, социальные, межличностные отношения, которые возникают в определенном государстве, в определенное время, в определенном месте, это мы можем отметить это как государственность. Отмечая понятие государственности, мы говорим с вами о том, что понятие оно опирается на два пункта. Это статусность и состоятельность. И статус государства определяется вот, очень красивым словом одним – общепризнанное государство. Когда говорим о состоятельности, то тут встает такой вопрос, который, опять же, можно раскрыть с помощью истории, предмета истории, науки истории, потому что состоятельно ли существование государственных отношений, политической организации людей, иметь свое государство? Вот такой главный вопрос, который отвечает понятие государственности. То есть статусность определяется о том, что народ имеет какой-то вот статус для собственной регуляции своей культурной жизни, экономической, социальной и политической, конечно же. В целом, если говорить о национальной государственности, например, как в Республике Саха-Якутия, да, то тут мы с вами говорим, чтобы раскрыть этот вопрос, мы должны обратиться к истории народа. Например, вот в парке «Россия. Моя история» есть такие региональные компоненты, которые раскрывают развитие истории Якутии, начиная с 17 века. Понятие государственности у нас появляется, зарождается на все 100%, где-то начиная с 20-х годов 20 века, когда народ Саха получает всю полноту возможностей для самореализации, самоопределения. И до сих пор, в 21 веке, когда мы говорим слово «государственность народа Саха», то мы делаем акцент прежде всего как национальное самоопределение. В 20-е годы 20 века эти года у нас отмечены, ну, говорят это что как кровавые страницы истории России. Это период гражданской войны, когда после свержения монархии, после того, как политическая система, которая существовала в России буквально 1000 лет, она перестает существовать, и начинается новый этап в истории России для тех народов, которые живут в Российской империи той эпохи. 20-е годы – это период гражданской войны, который охватывает практически всю территорию Российской империи, начиная от Карпат и заканчивая Охотским морем. 20-е годы – это период судьбоносный для Республики Саха-Якутия. Почему? Потому что в этот период становится очень большой вопрос о понятии статуса государства в Республике Саха-Якутия. То есть как область, или край, или республика, или союзная республика, или автономная республика. И мы с вами свидетелями являемся о том, что да, в 1922 году Москва подписывает указ о том, что
на территории бывшей Якутской области, Иркутской губернии создается новое государство, которое называется Якутская автономная советская социалистическая республика, столицей которого является город Якутск. Когда мы опять же возвращаемся к истории становления республики, то опять же у нас идет дата, следующая дата, это 1992 год. В этот период у нас появляется республика Саха-Якутия, то есть это был переломный момент, который затронул практически все слои населения. И именно в 1992 году, начиная с 1992 года, в республике Саха-Якутия мы начинаем открыто говорить о том, что о статусе, о полноправном, стопроцентном понимании государственности. Внутри государства могут существовать маленькие государства, да, то есть мы с вами говорим о том, что понятие, которое описано в Конституции Российской Федерации, да, о федеративных отношениях, то есть 3 уровня власти в Российской Федерации. Это федеральный уровень, уровень субъектов, то есть республик, областей, краев, и муниципальный уровень – это города, улусы, Республики Саха-Якутия, определенные наслега, это у нас называется муниципальный уровень. Вот это мы описали кратко в таком понятии, как структура государственности, государственных отношений внутри. Когда мы говорим о государственности, о получении статуса государства, то это было тесно переплетено с понятием нации. А когда мы говорим о нации, то у нас тут базируемся на 2 вещи. С 2 точек смотрим на понятие нация. Этничность воспринимается нация, то есть какой-то определенный народ, определенной стадии своего развития, экономического, социального, политического в том числе. Да, мы с вами говорим о том, что переходит статус нации. Второе определение, более относящееся к, скажем так, научному определению нации, да, это у нас базируется на таком фундаментальном понятии, как гражданственность. А когда мы с вами говорим о понятии гражданственности, то это прежде всего, опять же, возвращаемся к такому красивому слову, как государственность, государство и понятие суверенитет. В данный момент, в 21 веке, мы с вами говорим о том, что в Республике Саха-Якутия слово определение нации, государственность идет бок о бок, и оно опирается, по-моему, на взгляд историка, скорее всего, на этничность. То есть понятие нация, оно воспринимается с точки зрения самоопределения народов. Это раз. И понятие государственность, как статусность, как обоснованность, например, да, это опирается, опять же, на какие-то вот этнические процессы. Наша задача народов, которые населяют Республику Саха-Якутия, это выйти на уровень гражданственности. То есть понятие нация, гражданственность должно уже перейти в это русло, понятие гражданственности. Ключевое понятие, на котором держится термин «государство», это термин «общество». Что такое общество? Общество – это результат взаимодействия людей. То есть, если мы говорим о том, что нет взаимодействия людей, следовательно, у нас общества как такового не существует. То есть, если несколько людей встречаются, они с собой общаются. То есть, посмотрите, на какие сферы делится общество. Это политическая сфера, социальная сфера, экономическая сфера и политическая сфера. И вот эти сферы мы дополняем одним словом, которое называется взаимодействие. Повторяю еще раз то, что общество – это и есть результат взаимодействия людей, то государство – это правила взаимоотношений людей. И опять, когда мы раскрываем суть понятия государства, то мы добавляем время и определенные этапы развития государства. Мы сами наблюдаем, опять же, трансформацию, эволюцию, развитие понятия государства. Чтобы объединить понятие государственность, государство и суверенитет, то мы должны определить, что такое суверенитет. Суверенитет у нас воспринимается как верховенство государственной власти внутри страны и независимость принятия решений во внешней политике отдельного государства. Следовательно, чтобы объединить вот эти все 3 понятия фундаментальных, общественных, например, да, государственность, государство и суверенитет, мы должны понимать о том, что главную роль в этом деле для того, чтобы перейти из статуса понятия нации,
из разряда этнического самоопределения народов понятию гражданственности, гражданского понятия, то мы должны уклон делать, конечно, на образование. Например, сзади меня на гобеленах Алексей Алексеевич Кулаковский, Максим Кирович Амосов, цитаты великих наших отцов-основателей, которые дают нам возможность посмотреть на будущее государственности Республики Саха-Якутия, о том, что оно держится на одном понятии – образование. Потому что только высшее образование дает народу Саха возможность удержать понятие государственность, государство, дальше развиваться в политическом плане, социальном плане. И посмотрите, очень красиво отмечено, да, то, что для поднятия благосостояния мы должны поднять уровень культуры. О том, что вот Максим Кирович Амосов отмечает, о том, что якутский народ должен выдвинуть из своих рядов ученых, инженеров то, что сейчас мы с вами наблюдаем, потому что крупные ученые, крупные исследователи дают возможность народу и народам, которые населяют Якутию, подняться на новый уровень и развиваться в дальнейшем плане. То, к чему тянулись наши предки 100 лет назад, и те чаяния, которые были заложены в 20-е и 30-е годы 20 века нашими отцами-основателями, мы говорим о том, что да, это тот единственный путь, который идет бок о бок с понятием государственности и государства.